Добрый день! В этом ролике мы с вами разберем, как загрузить полученный фотоматериал по результатам автономного полета дрона, а также в чем разница между цифровыми моделями, полученных с уравниванием по наземным контрольным меткам, и без них. Итак, приступим. Открываем наш проект и переходим во вкладку «Загрузка». Выбираем опцию «Добавить фотографии для создания плана и модели». Находим нашу рабочую папку через проводник. Добавляем и дожидаемся окончания проверки тегов фотоматериала. Все точки синим цветом, значит вся карта загружаемых снимков распозналась. Обратите внимание, программа отображает примерное время обработки. Временной диапазон для нашего проекта 5 гектаров, от получаса до 2 часов. 30 минут займет обработка в турборежиме. Он подойдет нам, если необходим только ортоплан, без особого требования качества, например, для инвентаризации площадки. 1 час 20 минут займет обработка с получением качественного плана и модели в 3D без картографической точности. Максимальное время обработки до 2 часов займет обработка модели с применением наземных контрольных пунктов. Нажимаем «Загрузить». Пока происходит загрузка фотоматериала в облако для обработки, расскажу поподробнее о применении контрольных наземных меток. Размещение контрольных наземных меток позволяет улучшить качество получаемой модели, уравнять съемочное обоснование по плановым высотным координатам меток и создать такую модель, которая позволит применять цифровую модель в целях картографии, определения объемов и других специальных инженерных работах. Рассмотрим, как правильно располагать наземные метки. На конкретном примере площадь съемки занимает 5 гектаров, применено 6 контрольных меток. Количество меток на 20 гектаров должно быть не менее 8 штук, а на каждые 5 гектаров дополнительно еще одна метка. Самое минимальное количество меток должно быть 4 штуки. Метки располагаются на местности таким образом, чтобы объект съемки находился внутри контура, а метки должны быть разбросаны по всей снимаемой площади. Если же на области съемки крутые перепады высот, соответственно метки должны располагаться на различных областях рельефа. На нашем плане нас интересуют объемы конусов инертных материалов на складе. Поэтому метки разместили в до этой области в количестве 6 штук. Координаты каждой метки определяются методом RTK или PPK спутникового оборудования. Так выглядит каталог координат наземных контрольных пунктов, которые у вас потребует платформа. По каждой метке занесены координаты в системе координат VGS84 и в местной системе координат. Формуляр, который необходим для обработки платформы, вам сама предложена. Вам останется только его заполнить. Теперь загрузим снимки проекта с наземными метками и в дальнейшем сравним оба проекта между собой. Пройдем в панель наземных контрольных меток и загрузим наш формуляр с координатами. Они должны отобразиться на общем плане снимков, полученных с дрона. Нажимаем «Добавить» и запускаем процесс загрузки. Оповещение о готовности проекта приходит на электронную почту. Спустя 20 минут программа предлагает нам совместить метки с центрами на снимках. Программа автоматически определила все наши наземные контрольные пункты. Проверяем их, делаем корректировку, подтверждаем окончание проверки и нажимаем «Далее». Ждем завершения процесса обработки. Все обработки завершились. Мы получили две цифровые модели объекта. Сравним их через соответствующий инструмент. Проверка определения объемов насыпи показала отличие в 15 кубических метров при объеме конусов 2500 кубических метров. Тот план, что создавался без наземных меток, отличается от факта в 1 метр 30 сантиметров в плане. Раз у нас у одного из проектов отсутствует высотная привязка по меткам, то он находится в условной системе высот. И абсолютная отметка некоторых точек рельефа имеет отрицательное значение. Преимущества создания цифровых двойников через облачную платформу Drone Deploy ощутимы. Полностью автоматическая обработка, простой и доступный инструментарий, точность, позволяющая использовать ресурс для решения профессиональных задач и инжиниринга.
На этом все. Спасибо за внимание. До скорых встреч.